Так, ребята, нам знаете, что нужно? Давай-ка мы сразу ребенка спасем, потому что мы ни разу не спасали, ну и это нам нужно обязательно сделать. А нам нужно идти туда, потому что там есть логово, и на логове живет собаки. Собачьи, да, мы знаем это собачью, блин, собачьи это собаки. Нам говорится, что нужно либо туда идти, либо туда, налево, ну типа туда, либо туда. Естественно, мы пойдем туда, потому что там сказано, что там это... Ой, блин, волк! Я же не успел там пойти, блин, уже на нас, блин, напали. На. Я, ребята, шкуру